4 драгоценных балла, которые, если завтра, да, или сегодня Любомир восстановит свои вот качества, он может пройти финал. С такой борьбой он сможет и с Аялом бороться на равных. О, чувство, какое чувство, да? Опасно было. Ну, как он отпускает, а? Ну, просто свистка ждал. Ну, конечного действия он не может держать. Почему? Под контроль, что, да? Да, под контроль сам себе не берет, вот и упускает моменты. Самые нужные моменты, самый нужный момент он упускает. Очередной раз попадает Одинаев. Ну, первый раз Ашин попал, а сейчас Одинаев. Ну, в этой схватке мы видим, вот редко, когда вот так получается, да, с опасным положением. 15-7. Еще много времени, да, можно досрочно закончить борьбу. Крестный захват голеностопа пока не срабатывает. А сейчас он получится, вот видишь, пошел опять. Длинно, очень Да. захват. Ну, захват длинный. Да, длинный был. Видно был просвет, это ничего не дает. Озадачен, да, растирался маленько. Сценарий борьбы изменился. Да, Еще да, атака, это движение. да. Вот опасное положение тоже. Бросок очень красивый. И снова вверх вышел. 11-15. Да. Шанс. Минута еще есть, но здесь должны дать балл. Балл дали. 16-11. Устали. Накрывает молочная кислота. Ну, бросковый, да. Скоростная борьба идет очень хорошо. Это, да, да. динамичная, скоростная, с многими Взрывами. эпизодами бросков, приемов. Это хорошо. Вот так должны бороться. Только не теряя голову. Моменты не надо. Вот это уже... Не, это самолад. Это, да, самосклад. да, это самоуклад, как говорится. Это, я только что сказал, что голову не терять. Вот как раз потерял голову и ушел. Вот Семен такой, Сергеевич, да. Только давай что, изменим выражение. Не потерял голову, не успел, так скажем. Да, ну... 11-20, Ашин впереди. Еще 1 балл и досрочная победа. Но для Одинаева это открытая борьба пошла. Он решил пистолетом, да? Да, ну, чуточку. Все-таки надо думать же. О чем? Ну, как провести прием, да как ее закончить. Вот в чем дело-то. А ты проигрываешь. Да. 9 баллов. Да. Рисковать тоже... Да, рисковал он некоторые свои баллы, это подарок сделал. Слишком такие щедрые подарки давал. Но еще шанс есть. Ну, шанс есть. 13 секунд да. еще. Да, здесь можно его как бы обратным захватом в классической вот борьбе, поднять, да? Вот да, тут поднять, да. Вот прошел, вот бросок, вот что. Ну, сейчас 18 И еще бросок. А нет, 4 балла дают. Нет, за такой крестный обратный захват и время заканчивается. Ну, вот видишь. 2 борца в четвертьфинале 8 спортивных игр по вольной борьбе. Борец в красном трико Одинаев зарабатывает 17 баллов, а Любомир Ашин заработал 20 баллов и вышел в полуфинал на Аяла Белолюбска. Скорее всего, продолжается борьба. 61 килограмм, тоже упорнейшие бои идут. Схватки, да, Любомир с большим трудом пробивается в полуфинал. 2 тяжелейшие схватки еще. 70. Да. Молодец, выложился, но в упорной борьбе. Да. Помог, это... конечно, Одинаев ему, но помогает Бог это сильнейшему. Притом с такой травмой. Ну, тут не получился. Конечно, очень гибкий парень. Очень гибкий. Эластичный мышцы. Да, оба попадались в промахашки, оба сорвали захваты и вышли достойны из таких положений. Вот этот опрометчивый пистолет, мимо, ну, скажем, мимо кассы. Низкий атака голеностоп и
О, красиво. Да, это классическая борьба. Парень очень взрывной, оказывается. Да? Но Это броской, последние да. 5 секунд Вот, оставалось. да, вот чуть-чуть не накатил, не хватило. Да, и чуть-чуть, тогда да, была да. бы этот челлендж, обязательно полетел бы. Да. Но Владимир Егоров, мы его второй раз наблюдаем. Но на этот раз соперник Жиганской более чем достаточно серьезный. Полминуты, но Володю мы сегодня увидели, что он грамотно по месту так боролся в первом восьмифинале, да? Ну, минимальным преимуществом выиграл, но опять получает. Ну, чемпион Европы, медалист европейских чемпионатов, очень опытный спортсмен. Вот Момент, сейчас да. бросок, нет, не получилось, захват упущен, но Ну, на контрдействие прием попался. для Да. Володи такой открытый действие 2 балла проигрывает уже. еще больше. Накат с помощью ног был проведен. И теперь очень классический накат. Хорошо. 2 балла. Еще раз, наверное, накатит. Вот это очень опасный, коварный этот прием. Вот оно. Захватил руку. Да. Досрочный момент. Смотри, как Да, хитро сделал. да. Он Очень не хорошо. руками подтолкнул, а предплечьем. Да, правильно, вот так и должно быть. Володя, да, ну здесь никаких шансов для Яковлева. Одна ошибка роковая, который вот в открытой борьбе пошел и попался на контрприем. После этого в партере, ну это большой мастер. Использовал все свои возможности, с плотного захвата накатил, потом простой накат сделал и из длинного захвата локтями просто перетащил. Тоже 2 балла. Ну, правильно, ценится. 2 балла есть. Технически очень грамотно В сделано. полуфинале Владимир Егоров. 261 тоже мы... Вот это движение, которое мельница. Ну, здесь надо коленями было перешагиваться, конечно, но здесь... Ну, такая атака для Владимира Егорова, да, на самом деле, здесь контроль был 100%. Еще накат. Ну, повтор сейчас посмотрите, как Оставил чисто, руку, аккуратно, да. Все виды наката нам показали. Все действия, на самом деле, это ценится. И еще вот перехватил. Сейчас вот посмотрим. Сделал. Яков Павел и Ариан Тютрин. У Ариана сетка более-менее такая. Но Яков Павлов это борец тоже достаточно опытный. Они друг друга знают с детства. Ну, Ариан старше, конечно, но Яков Павлов как бы с 18 лет уже со взрослыми все сборы проходил. Ну, вместе тренировались, вместе учатся, как говорится. Вот и это. Сейчас посмотрим, какие у них арсенал приемов, какие в тактическом плане, как они построят борьбу. Вот мы сами увидим своими глазами. Сейчас Ариан Тютрин, один из ведущих борцов нашей республики, мирового первенства, знаете. Знаешь, уже, какие да. вот узы связывают Ариана и Якова, да? Это их тренер Иван Дмитриев, да? Он долгое время работал в Тампонском. Лоси, личный тренер Ариана Тютрина, а Ариан Тютрин первый тренер Семен Петухов. Мы вот буквально вот Александр Васильев Кардюген пересчитал все титулы. Мы промолчали. Сейчас повторим, что самое высшее достижение Ариана это призер чемпионата мира. Мастер спорта международного класса, победитель международного турнира имени Ивана Ерегина, зарабатывает первый балл. Всего 1,5 минуты борьбы, активных действий нету, со счетом 1-0, выталкиванием, активным проход Вот ногу. проход. Защита у Павлова отменная. Уйти от атаки мастера спорта, призера чемпионата мира тоже больших навыков им нужен, как бы предполагает.
естественно, что-то есть у нее багажение, но вот ей получается, защищается кое-как, наверное. Но сейчас посмотрим, какие еще нам покажут тактические такие подготовленные приемы. Естественно, мы очень ждем таких бы. Все хотят просмотреть, как борется чемпион, призер многих турниров, призер чемпионатов мира Ариан Тютрин. Ну, очень хорошо раскрыл, многое прошел, но вот концовку приема не сделал. 2-1 получается. Да, концовку не провел, а это, конечно... 4-2. 4-0. В ходе борьбы, конечно, это так может получаться, но это, с одной стороны, минус. Получается, что Яков Павлов. Яков Павлов на краю ковра не прочувствовал границу, заступил. 3-0. Ариан стал как-то открыто атаковать. Еще 17 секунд бороться в первом периоде. Ну, сейчас посмотрим, чуть-чуть у Тихомирис темп ослабили чуточку, потому что уже смотрят табло, да там осталось несколько секунд, вот и они сильно так не атакуют. Сейчас пойдут на очередной, ну, голову не теряют спортсмены, как говорится. Вот сейчас представители Усалданского улуса, руководители команд, тренера дают советы такие, что нужно что-то делать, как прием провести и так далее. Вот следующая трехминутка, это и решающая трехминутка будет, и посмотрим, как будет складываться. Ну, для Ариана, человека, который зажег факел наших игр, двойная ответственность, но он, скорее всего, народ не простит, когда он осечку сделает, и поэтому как лев бросился в открытую борьбу, и пока это и результаты не дает. Ну, сейчас посмотрим. Осталось 3 минуты всего-навсего. Яков Павлов пошел в открытую борьбу с высокой стойки. Оба! Но здесь проваливается и отдает очередные 2 балла. Ждал этого Ариан Тютрин. Ну, опередил, защитился, вовремя остановил. И вот да. Итог 2. Партере, Ариан Селек. Нет. Ну, судьи чуть подняли на стойку. Пока Ариан Тютрин 5 баллов, но из них он заработал 3, 2 выталкивания. Один раз Яков сам заступил за ковер, и в контратаке 2 балла. Пытается сделать свое дело. Вот проход очень хороший. И... Головой остановил, открыл, и обратно зашел, да? Одним движением. Да, раскрыл Якова. Ну, это мастерство. Мышечное. Отработанные приемы. Еще раз. Еще 1 балл. Нет, свисток был. Просто он не подготовил. А надо быть всегда готовым. 8-0. Это урок для молодых, будущих наших звезд. Если вы видите молодые, начинающие борцы, прислушайтесь к советам мастера спорта Советского Союза Семена Сергеевича Каюмова. 10-0, да, уверенно проходит. Да. Весит до 61 килограмма полуфинал. Борец Усалданского улуса, мастер спорта международного класса, победитель Яринского турнира и призер чемпионата мира, выступающий ныне за белорусскую сборную Ариан Тютрин. Ну, Ариану мы пожелаем дальнейших успехов. Это ему проходят как тренировочные схватки. Видимо, 10-0 это очень хорошо, огромный расчет. Поэтому парни еще таких больших побед. Ну, для Павла Якова тоже есть шанс при условии выхода победы. В полуфинале Ариана Тютрина Павлов имеет утешение и может бороться за бронзовые медали.
Но у нас по сетке проигравшийся один раз теряет. При нордической, когда в весе всего 6 борцов, можно иметь с одним проигрышем чемпионское звание. А когда одна 16-я, одна 8-я, одна 4-я, один раз проиграл, и ты никогда не станешь на верхней ступеньке пьедестала. Очень серьезная встреча. Ох, хорошо. Но тут уже бросок, по-моему, сколько баллов дали? 2 балла дали, по-моему. И уже это представители Сунтарской. Это 70, до 70 да. килограмм идет борьба. Да. Тоже четвертьфиналы. Но Нюргун Андреев является родным братом восхитившего нас сегодня Лариона Андреева, да? Тоже борец в борьбе. Капсагай имеет звание абсолютно чемпиона. Но пока в вольной борьбе он выступает только в интересах Ангаласского улуса, так как они там сейчас работают. Живут и работают. Ну Проход вот, ногу. очень хороший проход, захват. Ну дальше что? Дальше Ну, выталкивание. Да, 1 балл всего заработал, а мог бы чуть побольше сделать, но поспешил, видать. До конца он свой задуманный прием не выполнил, просто вытолкнул. И итог 1 балл. Минимальное количество, конечно, оценки, но нужно ведь свой разбить, надо было чуть свой прием до конца сделать, поднять или как, или подчекать надо было, или еще что-то другое. Кирилл там Павлов добавить. первым 1/8 финала показал бросковую борьбу. Ну, сейчас посмотрим, но он, парень-то бросковый, вот хорошо, вот это очень хорошо. Ну, тут, Это контратака. да, контратака, это энергично. Силен, да? Нюргун Да. Андреев, жилистый, силен, оказывается. Он не дал себя это перехватить. 6-1. На классе пока Кирилл Павлов Сунтарский. Ну, тут чуть что-то головой, наверное, толкнулись и... Ну, в втором ковре, Да. как информацию скажи, что тоже принципиальная борьба идет. Василий Стручков и Петр Павлов. Там борьба на жизнь. Выход в полуфинал тоже уверенная борьба. Здесь в 6-1. Кирюха. Счет 6-4, 6-1. Мы попросили, режиссер попросил нас на принципиальную борьбу. Сейчас выйдут эту камеру, переведут. Но мы думаем, что мы перескажем вторую. Да, вот Василий Стручков и Петр Павлов. Василий Стручков очень опытный, упорный борец, перехватывает. Да, активно. Опа! Ну как так? Ну это скользко. Вот научились в сборах наши якутские борцы применять определенные действия чеченских борцов, да, уже который боец, которые участвовали в сборах в Дагестане, там, в Сочи, они умеют так уходить активной защитой. Хасавюрт. Школа Хасавюрта, да? Да. Ну, что-то преемствовать надо, конечно, для развития Всего-то борьбы. преимущество Да, 1 балл, всего 50, минута 55 остается, ничего не ясно. И в борьбе командном, да, в лицо встретились конкурирующие команды города Якутска и первая сборная Уселданского улуса. Да, в командном перераспределении, уважаемые любители спорта, оба атака. Ну, атакой, Василий Стручков вышел вперед. да, чуть-чуть. 1 балл все-таки заработал. Силен Василий, да, хотя он Заработал. активно, слишком активно до первых номеров сейчас, держит форму.
Селенок не хватает. Да. Ну, Это чуточку. Петя борется в нижних. Боевой вес у него 61, 65, а вес сейчас 70 в интересах команды. После изнурительного чемпионата России. Ну, это как бы в защиту, в оправдание. Но сегодня четвертьфинал, и никаких оправданий не может быть у Петра Павлова, что перед глазами родной публики уступить 1 балл. И ему дается 52 секунды для сломить. Атака идет за атакой, выталкивание. Но здесь правильное, да. Он с колен встал, балл заработал. 2-2. Выравнивает. Челлендж. Да, кто бросил челлендж, но это город видимо, Якутск, это наш любимый Семен Прокопий. Прокопий Семенович. Да, Прокопий Семенович. Так-то Они так. это Василий прочувствовал, он видел, что Петя-то схитрил, с колен встал и вытолкнул. Ну. А Никита бросил, оказывается. А Никита Николаевич бросил, да? Да, Никита Николаевич. 2-2. Тренер сборной команды города Якутска. Ну, вообще, да. Серьезная встреча. Очень многое зависит в командном итоге. Это результат этой схватки. Поэтому, конечно, должны собираться. 30 секунд. Да, борцы 25. должны собираться, показать самое, что на есть на сегодня способны они. Ну вот. Семен Сергеевич, да? Да. Вроде бы действий в больших амплитудах нету, но интерес захватывает схватка, да? Интересно, очень Да, интересно. Это Мастера вот, борются. Да, вот атака была, но не до конца 10 не сделана, секунд. да, пропущена. Вот это очень плохо. Пока Сейчас за время счет идет, последнего да. действия Петр Да, Павлов да. выиграл. Вот, Промахивает, спустил, да. Но Это же, конец. Это промах. 3 секунды. Все, 2 балла наказывается, как говорится. И вот достойная победа. Да, рабочая достойная Да, победа. да, достойная Но победа. это зрители тоже ему помогли. Естественно. Перед да. своими родными людьми, да, надо было выиграть более возрастного борца. Ну да, Василий очень достойный защищал, весит до 70 килограмм город Якутск. Ну, Вот сейчас посмотрите, это вот здесь уход. Я бы судьей был бы здесь за откровенный уход, может быть, добавил Василию поощрительный балл. Но я не судья. А здесь Петр хитрил, станет Ну, сейчас. правильно, Да, вот встал и вытолкнул. Здесь, да, здесь очень балл. хорошо. Вот, Чистый балл. Да, это балл, он много. Это опыт, да? Да, Это это опыт. очень хороший. Теперь Наглядный пример для молодых. Да. Теперь посмотрим атака Василия. Вот она атака. Сбивается, и тут второй раз хотел повторную атаку провести, а он поймал его и назад вышел. И вот 2 балла проиграл. Вот это тоже мастерство, как говорится. Вот в самый нужный момент нужно не терять голову, как говорится. Вот и итог. Победа очень нужная, важная для команды. Да и для самого спортсмена. Но вес более большой. У нас Константин Власов, лидер в весе 74 нашей республики, бессменный чемпион последних лет, но против него Татонов. Ну, тоже неплохой спортсмен. Он сейчас должен достойное сопротивление оказать. Ну, посмотрим, как борьба будет сложиться сейчас. Я даже боюсь сказать, да, если да. борец Сунтарского улуса, значит, жди броска. Ну, так-то так, но сейчас Власов ведет очень уверенно. Даже вот в позиционном порядке положение он смотрится как-то активно, более-менее мощно. Поэтому вот посмотрите, вот сейчас он атакует, а судьи уже дали, да, ну, определили пассивность. Это уже накажется. Естественно, 30 секунд дали. За эти 30 секунд, если он никаких действий не сделает, то оценен балл, проморгает. Ну и борьба-то будет идти. В этом положении Власов более-менее мощно атакует. Если со стороны видишь, вот атака идет, позиционная атака идет. Мне очень импонирует борьба Да. Татонова. Он физически не уступает ни грамма. Да. Вот мне нравится борьба Татонова, Джилустана
тем, что он физически не уступает. Вот здесь уступил, второй балл отдал, но Бал. Власов напрягается маленько, да? Да, конечно, напрягается. Все-таки человек сопротивляется, что-то хочет делать. Естественно, есть сопротивление, но тут Власов-то более-менее мощно выглядит. И атаки у нее получается вот защищается сейчас Тотонов. На захват-то уже... Да, обоюдный захват. Да. И вот Ну, внутренний захват, это коварный захват. Помните, да, такой вот у нас Мегина Кангаласской знаменитый Сапандин Роман с такого захвата, как поднимал одной рукой всех великих. Роман поднимал очень хорошо за ноги и очень хорошо бросал. Да, вот таким способом. От природы одаренный спортсмен был. Ну, вы все знаете, он серебряный медалист чемпионата Советского Союза. Самая вот такая крупная у него победа. Мы думаем, что Джелустан Татонов почувствовал в этом захвате силу ног Власова Константина. Но пока инициатива полностью ходом с поединка Власов держит. Тоже обоюдный захват за корпус. Да, счет минимальный, потому что приемов таких полноценных нету, но с виду, со стороны, и когда увидишь, он положение владеет Власов, конечно. 30 секунд отдыха. Данилов Николай Романович, заслуженный тренер нашей республики, имеющий взгляды на активную борьбу с броском, как бы плотных захватов. А вот Константин Власов яркий представитель Мегина Кангаласского улуса, и ему секундирует Александр Птицын, тоже борец неординарный. И Николай Сипсов. Оба неординарных борца, да. Антрометрические у них данные не похожие на борцов, но ребята, показавшиеся феноменальную борьбу, Александр Птицын является мастером спорта международного класса. Он сейчас старший тренер района. И сейчас ребята показывают очень тоже вот такую борьбу, которая вот вроде вот таких приемов нету, но идет позиционная такая борьба. В тактическом плане, наверное, так и сделано, они так поставлены, наверное, задачи, и вот сейчас, ну, тут уже остановка мешается судьи, да, ну, дают замечание, по-моему. Но здесь это показывает, что оба борца прошли хорошую подготовительную работу к данным играм, и функциональные возможности организма дают возможность рассчитывать на последнюю минуту. Борьба на руках, она когда вот тягостная, долгая, за определенные захваты, она же трудная, да? Работают крупные мышцы борцов, спины. Ну, вот приемов таких бросков нету, просто толкотня, вот можно так сказать. Но тут он не в позиционном положении, характере, они идет вот борьба такая, поэтому, ну, приемов не делают, никаких приемов, бросков, подсечек там или так далее, нет. 3-0. Да. А вот нужно ведь нужно направить как-то на проведение какого-то тактического действия, приема. Вот в чем дело. Вот загвоздка, вот тут мы что-то теряем. Надо вот во время тренировочных занятий нужно суметь, суметь. Активный захват вроде бы и есть, а вот приема нету. Конца нету, броска нету. Вот ответственность большая. Да. Но ответственность это одно. А тут ответственность нужна, вот когда тебе спортсмен проводит какое-то тактическое, техническое действие. В том, вот что зрелищности нету, но здесь есть шансы довести соперника до такого состояния и моментально его... Да, минута осталась, счет минимальный 3-0. Джелустан Татонов может спасти четвертьфинал, но это не согласен категорически чемпион нашей республики Константин Власов.
Ну, здесь Вот бы подсекать бы сейчас, как Петр Алексеев, как Павел Пенигин подсекал, или как Арман Дмитриев, там, или как Василий Гоголев очень четко, красиво провел бы какой-то броску, или мельницу, или кочергу, как Павел Пенигин делал. Вот это дело было. Вот такого у нас куража нет. Или как Александр Иванов бросал, там, ногу поднял, полетел куда-то вверх. Вот так надо было бороться. Ты столько советов дал, что... Но вот такую борьбу... Со стороны советовать, конечно, такую хорошо. борьбу наши ребята покажут в будущем. Сдался. 3-0. 3-0. Ну, победа есть победа. Что поделать? Татунов, думаю, да, физически не смог сломить Константина, но это качество известное. Ну, поставленную задачу ребята выполнили. Была нужна... Для Дилустана нет. Ну, для заработал. он не смог, потому что надо. Константин сильнее оказался, сильнее, Власов сильнее у него. И в физическом, и тактическом, техническом плане сильнее. Вот. Николай Романович признается, да. Спокойно идут, обсуждают. Ну, что, побеждает сильнейший, подготовленный, что поделаешь. Вот. Константин Власов, это кувалда Мегина Кангаласского района в этом весе. Но в борьбе уже большие веса пошли, все интереснее и интереснее. Да, погода сегодня хотя все прогнозировали дождь, но у нас сегодня прекрасно бороться. Навес защищает еще тенисто, еще солнца прямого нету. И мы видим лидера в весе 65, мастера спорта международного класса, члена сборной Беларуси Нюргуна. Но здесь тоже, с одной стороны, мы слышим... Нюрген Скрябин ждет Константина Капранова. Но в втором ковре тоже интересная борьба. Константин Капранов является как бы членом борцовской семьи. Мы дедушку знали его, тоже с Черкасинского района боролся. Потомственный борец, счет 5-6, впереди Нюрген Скрябин, но здесь идет обсуждение. В это время Егор Пономарев атакует в своем ковре и выносит соперника очередной раз за ковер и получает 1 балл. Нюрген спокоен, но физически ему трудно до 70 килограмм со своими соотечественниками, которые знают твою борьбу досконально и сильнее, крупнее тебя. И поэтому в этом категории хоть любой большой мастер испытывал бы с веса 65 в чемпионате, в наших спортивных играх. Николай Дмитриевич свое резюме уже решение принял. Егор Пономарев, да, очередной раз выигрывает балл. И возобновляется на первом ковре Тогус Алтага 9-6, да, челлендж. Капранов выиграл челлендж, и табло поменяла своя судейская коллега. Но главный судья Николай Дмитриевич Николаев принял решение и атакует Капранов. Но он не застаивается, активно предлагает борьбу. Капранов. Счет 9 баллов. В пользу его. Но Нюргун сейчас ищет борьбу тоже. Очень такая серьезная встреча.
естественно, у Капрунова, да и у Нюргуна Скрябина, они оба выходцы. Последние годы тренировались в Чурахчинском районе, поэтому почерк похожей борьбы. Ну, Капрунов сейчас очень хорошо ведет встречу. Нюргун-то вы все знаете, это очень опытный спортсмен с многими громкими именами, победами. Мы все знаем, гордимся им. Но вот сегодня, в данный момент, сейчас ведет спортсмен с Чурахчинского района Константин Капрунов. Минута 30 секунд, но преимущество не очень большое для опытного борца. При хорошей физической кондиции Нюргуну под силам здесь поправить ситуацию. Ну, сейчас вот это очень вот хорошо контрдвижение. Да, с корпуса ну, да. переворотом хотел Нюргун сделать. Но край, кто почувствовал? Пока действие неоцененное. Нет, очень хорошо защитился Капрунов. Ушел опасной зоны, активная зона борьбы на ковре. Минута 57 секунд остается. 2 балла отрывом ведет Капрунов. 9-7. Да, принципиально тоже. Чуравчами и Кангаласы тоже в командном зачете многозначащая личная встреча. И здесь на Нюргуна-то здесь. Ну, тут уже 8 балл, 35 секунд. Время идет. Это очень неплохо сейчас. Ну, по-простому скажу, наедается маленько, да, Нюргун? Да, потому что вес большой. Да. Соперники очень физически сильные. 35 секунд, это тоже много. Здесь дают шанс передышать, по-моему. Бывает такое в борьбе, когда секунданты видят. Нюргун отнес. Пошла. Счет 9-8, да? 1 балл отрыв. Ну, время неумолимо идет. 20 секунд. Обоюдный захват. Здесь, здесь шанс. 10 секунд. Весь стадион разорвался. И больше, за чуравчинца болеет. Да, на самом деле здесь ситуация для судейской бригады аховая. Здесь бывает такое, что табло некорректно, да, от хронометра секундомиста, это часы другие, механические, так скажем. Но я перескажу слова, золотые слова Александра Васильева, судьи-информатора и комментатора данных игр, что он сказал. Вот это борьба высочайшего класса нынешних мастеров нашей борьбы. И сейчас решение примет главный судья Николай Дмитриевич Николаев, который мы несколько раз сегодня выделяли, потому что он представляет нашу республику, Федерации вольной борьбы, и работает в Москве, бывает во всех крупных соревнованиях качества главного судьи или инспектора соревнования. Он объективно все решит. На табло пока впереди Нюргун Скрябин 10-9. 11 забегов. У женщин 12 забегов у мужчин. Неплохо бы сейчас нам показать этот эпизод в повторе, но видимо, вот показывают, нет, останови. Семен вот Сергеевич, да. мы будем ориентироваться по табло. Здесь, хронометр вот, по секундам. вот она идет, атака. Сбив. Но тут ничего нету, встали в стойку. Там это еще другой эпизод. Да, это другой, по-моему. Решение.
Победу одержал многоопытный мастер спорта международного класса Нюргун Скрябин. Время даже на этом табло есть, секунда есть. вот Да, оно. 5-4, да. Здесь правильное решение принято. Действие было от классической... Ну, с броском же выскочил, да, здесь Нюргун доволен, выдержал. Молодец, и последних секунды вырвал. Ну, 5 десятых, это сколько? Это 5 метров, да? Ну, наверное. Беги. Ну, бегай, наверное, так, а тут доли секунды, скажем. 2 балла. Да, 2 балла Драгоценных. заработал. Да, заработал. Вот сейчас еще раз посмотрим. Там 2,5 секунды, подъем, Вот там. посадил, Да. уже за это 2 балла, там еще время есть. Да. Здесь, а в другом ковре у нас туше. Слышим, Герман Устинов проходит полуфинал с туше. Тоже мастер спорта международного класса. Праздник в Нюрбинском районе у них, да. Здесь в полуфинале он с кем? С Бифи сразу же здесь. Ну, повторы показывают, как он положил, уже положил. Уже Контроль, лежит. полный Да. контроль предплечьем, весь корпус соперника. Но мы потихоньку двигаемся к полуфиналам. Уже Ларион борется сейчас. Андреев, про него мы уже в первой части прямых репортажей досконально поговорили. Доказали в борьбе и пересказали его характер, умение бороться, вес до 74 килограмм. Но на этот раз у нее соперник совсем другой. Афанасьев. Это Борис, который мы тоже на фанфарах хвалили в восьмифинале. Ну, Одной части 8-го финала. представитель нюрбинской команды сейчас тренируется, подготовился под руководством Будимира Григорьевича Яковлева, заслуженного тренера России, Якутии, лауреата государственной премии имени Коркина. Сегодня, в эти дни очень усиленно он подготовил команду Нюрбинского улуса и некоторые спортсмены, наши ведущие спортсмены, которые тренируются у Владимира Яковлева, представляют сегодня Нюрбинский улус. Ну, вот до этого был Устинов, и еще кто-то там есть. Ну, сейчас пока никаких баллов. Вот проход Андреева, но он до конца не провел прием. Вовремя защитился Афанасьев. Ну, я вот пока пересказ шел, я наблюдал за представителями Ущелданского улуса, как бы руководителя команды Степана Петровича Сивцева, да, он внимательно следит. Надеется, что Ларион пройдет, тогда Баир будет Бурсов за них бороться. И да, все руководители, все главные действующие лица команд уже собрались вокруг ковра. Все по счетах. Естественно, вот Да, каждый балл сейчас имеет цену. командный результат важен, чем личный сейчас. Вот Да, чем, это всегда так. Да, ну, это естественно, это спартакиада. За 4 года один раз бывает, поэтому мобилизация должна быть сильнейшая во всех, да, и руководителей, и организаторов, и участников. Всем большая ответственность. Я Поэтому, открою да, маленький секрет. Да, я сегодня наблюдал за прекрасными нашими представителем вольной борьбы. На ковре видел масс-рестлеров, даже призеров чемпионатов мира, да, которые раньше занимались вольной борьбой, и сегодня они вышли бороться за команду. за команду. Да, правильно. Все за одного, за команду, за район, за город, за республику. Это очень хорошо. Мобилизоваться нужно всегда.
Но здесь Лариону под силам, да, против Афанасьева. Ну, сейчас провести и закрыться. балл минимальный, 1-0, но это ничего не говорит. Сейчас еще 3 минуты Атакует. впереди, да, нужна. Афанасьев, да. неуверенно, ложная атака. Но это для воздействия на судей. И счет Очень, очень хорошо было задумано, но окончательного итога нет. Вот окончательный итог должен быть просто оцененный балл, там, 2 балла. да, или 2 балла, или очень красиво проделанный бросок, там, с амплитудой. Вот это нужно. Вот сейчас вот Ларион проход проходит, Ларионова. Вот, это очень да, хорошо, вот красиво. неправильно, да, он не стал поднимать, Да, просто да, физически да, это трудно. Он да, конечно, на да. корпус перешел, взял своих. Нырнул, вышел назад, Да. за спину. Вот 2 балла есть. Зрелая борьба. Да. Очень хорошо. Большого этого энергии не взял, наверное. Ну, а сейчас дальше будет работать спокойной душой, как говорится. Настрой у ребят хороший, сильный. Однозначно они хотят все победить друг друга. Ну, посмотрим, как дальше будет. Многоборье ГТО. На 2 минуты еще. Первый забег. У Афанасьева на голове сейчас строится план, как вот эту вязкую, жилистого, упорного борца красным телеко одолеть, да? Да. А мечта-то близкая, всего 1 балл. Один балл всего-навсего, да, но это бывает очень сложно иногда. Когда ковер это почти Олимпийские игры нашей республики. Ну, так скажем. Спортивные игры, 8-е. Но самые крупные, самые большие соревнования наши за эти 4 года, как говорится, по разу бывает. Поэтому у нас ответственность, мобилизация очень огромная. Мы И все, нам, да, зрителям тоже, да, вам, уважаемые да. зрители, национальная вещательная компания «Саха» ведет прямой репортаж для ведения с стадиона, снова стадиона Берткара. Национальная компания мобилизовала все свои силы. Тяжело, но мы справляемся, пока выдаем прямой эфир. Борьба, последние секунды. Ларион откровенно убегал с борьбы и моментально получает балл. Ну, это правильное действие. Не поддержали арбитра. 2-2. Готовится третий забег. Первая команда Мусульманского района. Но все равно ведет Ларион. 30 секунд. Не надо уходить, это карается. Конечно, борьба, нужно бороться, надо самому атаковать. Мобилизоваться надо. Осталось-то каких-то 20 секунд, наверное. Вот и Семен очень Сергеевич. ответственный, да, ответственный момент спортсменов. Это, Мне борьба Лариона да. импонирует. И мне Вот он, проход за ноги, но не получилось. Афанасьеву. заволновался, Да. извините, товарищи. Маленько заволновался, Да. увлекся борьбой, остается Ну, секунды. время, и да. И кто выиграл? Ларион Андреев по техническому действию. Да. Потому что Полноценный прием был. да, техническое действие было. Да. Ну, вот. По баллу, но Да, все равно, да. 1 балл по предупреждениям. Да, одинаковое, но полноценное действие было. Он сыграл на руку Да, селданцев, да. так скажем. Это победа, он в полуфинале. Ну, очень нужная Трудно, победа. да, трудно. Ну, трудная, но очень нужная победа. Естественно, очень трудно. Вот сейчас посмотрим, как там. Ну да, Вот, конечно, да. против физически сильного спортсмена. Но вот здесь правильно, я скажу, что арбитр правильно поступил, да, уходил откровенно, Да. даже мы с вами, да. Судейство нравится. Да, и ребята, судьи, да, подготовку провели хорошую, все по времени, все по выверенности. Ну, правильно. Стишков лишних нету, да? Да, уверенно работают. Должны и так быть, должно быть так быть. Ну, это идет борьба, то весит до 74 килограмм.
Кочергой зарабатывает оценку, какую видим. 4 даже 4 балла. Собственно, 4 балла, это бросок со стойки начался, и очень опасное положение оказался спортсмен. Ну, вот и Но Егор итог, да. Захаров, всем известный кладчик, да? Ну, греко-римской борьбой очень хорошо занимается, тренируется. Но Вот, проводит, вот она, да, и это свою шутку сыграл. Да. Стоя пропустил ноги. И теперь накатил, да, 2 балла, но не накатил. Ну, надо было Борца еще греко-римской борьбы ты накатишь. Вольник никогда не накатит. Это 100%. Ну, могут накатить. Ну, а как? Карелина, кто у нас вольников накатит? это- Нет, конечно. Ну, можно там Мухача какой-то, да. у Шумпаева накатить. Ну, может быть, но... Но я имею в виду Карелина Александр. Ну, Александр Александрович Карелин — это легенда нашей греко-римской борьбы. А Ну, Лопеса общей кто накатит? спортивной, да. Вольников нет, конечно. Лопеса, великого кубинца, 4-кратно чемпиона. Но вернемся к борьбе. Вот бросок. Опять той же кочергой. Да, с корпуса, да? Да, с корпуса. Очень плотно через захват. плечи, через Да, бедро, можно сказать. Егор Захаров, да, нас показывает. О, мельницу не пошел. Хорошо, Сорвался, да, хорошо пытается провести приемы, очень хорошо. Открыто нагло. Да, И получает балл. Да, ну правильно он. 6 баллов впереди. Егор Захаров. Очень хорошо проводит приемы. Ну, старается привести. Это очень хорошо. Очень хорошее желание спортсмена. Нужно ее только поощрять надо, да и учить чуточку. А сейчас на схватке-то он сейчас покажет самые такие сильные стороны, и он до конца может Контролирует довести. Да, одну руку, очень хорошо. переходит корпус, выходит на 2 балла и дальше в накат. Не получается, 10-2. Все, осталось 2 балла. И ребята отправляются еще на минуту. Но хватит ли Егору досрочно выйти в полуфинал? Это только вопрос, кого, уважаемые зрители, здесь люди. Огромное такое футбольное поле с искусственным газоном. Ветрено, шум ветра, такая нордическая морская бриз такой с озера идет. Но народ возбужден борьбой. Особенно борьбой вот Иллариона. Осталось 17 секунд. Самдулин, наверное, еще 30 секунд отдохнет. Но ему надо тоже предпринять уже действия, чтобы хотя бы прочувствовать силу, да, Егора, чтобы как бы... Не получилось, да, не получилось. Что там? Ну, 30 секунд отдыха. 10-2. Да, и сейчас после перерыва мы посмотрим, как будут они, ребята, на что они способны нам показывать. Но уже вот очень сильный бросок, это чисто с арсенала греко-римской борьбы, очень хорошо. Еще раз один бросок проведен вот на повторе, очень хорошо нам это технические средства нам показывают. Ну, а это уже материал, как говорится, учебно-тренировочного работы для тренеров, для специалистов. Ну и нам, зрителям, тоже очень хорошо, прекрасно, вот так, когда очень прекрасно проводятся эти приемы и показывают нам такие повторы. И всем хочется так провести прием. Дорогим своим зрителям передадим, что на ковре Б Николаев, Бирюйский район против Александра Ларионова. Тоже 1/4 финала. Отдых. Со счетом 2-1 упорной борьбе. Вот он идет. Ну, сейчас посмотрим. Ну, руки берет на ключ. Завязка такая, да, очень завязка. Положение такое интересное. Пока оценка никаких не... Молодец. Вот уже, да, голову вышел, поднял, сейчас поднимет. Ну и захват поменяет, наверное. Оценка-то где?
оценка где? Вот сейчас. Но арбитр здесь, да, пропустил действие. Ну, Сандулин молодец. Игорь Сандулин, Нанского улуса. Парень упорный оказался. Но в этом весе все такие, наверное, да. Здесь слабохарактерные, долго не задерживаются. Хотя очень хорошо, да, вот Бяско работал, вот насчет этого ничего не скажем, очень хорошо. Вот сейчас соотношение баллов-то какое, вот 10. Я просто забыл, оказывается, у нас да. 1/4, Да, 1/4, это 8 сильнейших, Да. весит до 74 килограмм. Килограммов. Да, конечно, здесь таких нету. Молодец. Ну, сейчас нужно вот минута 28. Еще раз проход, еще один проход. Но опять до конца нету. Ну, полуфинал весит до 96 Ну, вот, наконец. килограмм. Вышел Да. на финал Николай Николаев, полуфинал, то есть. И здесь Егор Захаров тоже безоговорочно выходит в полуфинал. Да, 10-0. Вторая команда Усть-Алтанского Ларионова. Ну, дальше весит до 97 килограмм. Алтанский район. У нас будет борьба Максим Толмачев, Юрий Скрябин, Сергей Семенов, Никита Валеев. 86 до 86. Платон Савинов, Алексей Захаров, Сафрон Сафронов, Борисов Николай. Ну, ждет у нас зрелище, конечно, грандиозное. 8-е спортивные игры. Стадион Берткара, село Барагонцы. Начинается решающая борьба за командные очки, за личные медали. В полуфинале осталось все вытерпеть несколько схваток, и будут борьба за завтрашнюю уже. Район Акату и Жихарский район. Девчонки готовятся, женщины. Нюргун Сергин. Тихон Иванов. Борьба началась. Откровенно уходит Тихон Иванов. Ну, Отступил. Без Отступил. борьбы отдал, да. Да. Легче один отдать, чем два получить, Да. так скажем. не хочется много баллов давать Бидову. Ну так спокойнее, так попроще. С одной стороны, но вот тут нужно... Ну, Сергин, конечно, более-менее... Это, да. Мастеровой, да, конечно. мастеровой, конечно, мастер такой. По уровню с ними-то, конечно, ребята, это все понимают, знаем мы это, поэтому, ну, человек хочет, старается бороться за родной Улус, он сегодня представляет свою Улус, свою команду, поэтому надо дать должное тоже. Ну, а Сергин-то вот наш один из сильнейших борцов этой весовой категории. Поэтому, он в России до 92, до десятку входит спокойно. Да, ну поэтому мы тоже тут определенные есть свои критерии, там свои требования Сергину по отношению к Сергину. Поэтому тут нужно подойти к этой встрече знанием, что ли, вот так. Ну, Нюргуну Сергину сейчас он под руководством, конечно, ему помогает олимпийский чемпион Хаджимурат Гасалов, да, я с ним разговаривал, он говорил, что Нюргун на подходе, вот по классу на подходе, на уровне вот сборной России. Ну, это очень хорошо, вот оценка такого большого спортсмена, чемпиона Олимпийских игр, это очень хорошо, и поэтому нашим тренерам, да и ему самому Сергину нужно еще сильнее работать надо. Вот уровень надо достичь, естественно, вот поэтому у каждого из таких спортсменов, у каждого есть свои требования, правильно? Да, но самое сильное качество Нюргуна, он вынослив. Организм у него предположен, да, он в втором периоде всегда нагнетает, напрягает, это ему помогает. Но это дар природы, это очень хорошо. Все специалисты утверждают, что природной скорости, природа его чуть-чуть не обделила, но ему говорят, и это надо компенсировать активной борьбой. Вот есть именно, вот и поэтому нужна очень большая кропотливая работа, тренировочная работа, да. Ну, это Нюргун делает 100%, он капитан, ответственный человек. Ну, мы надеемся, народ надеется на это, вот, поэтому и тренерам, и спортсмены особые вот такие требования. На активный есть, захват идет Нюргун Сергин. Ну, обманул и вытолкнул. Ну, это характерная борьба полутяжей, ну, конечно. Выталкивание.
С одной стороны так, с другой стороны 8. вот, да. 8 выигрышных баллов. Это очень много, но и очень мало с этого, потому что бросков таких сильных не вижу. Но когда соперник сам уходит, Да, отдает добровольно да. 1-2. Зачем бросать? Ну, видимо, так тоже можно так сказать. Зачем Да. бросать? Но броски надо делать. Ну, уже сколько? Время уже. Победа за Да. третий уход добровольно. Да, видите. Да. А он наказывался за добровольный уход Да. предупреждением и баллом. Да. Ну, Да, чистая мы просто победа. да, чистая победа. Да, Дисквалификация. чистая, да. Продолжаем. Ждем следующих наших борцов. Ну что еще хочется сказать, да, кроме прекрасной погоды, да, ребята все говорят, что предыдущие дни здесь жарко было, откровенно было жарко, сухо. Сегодня классная погода. Вторая дорожка. Олеся. Отмечать хочется то, что народу, несмотря на долго с утра идет борьба, народ не уходит. Стадион со всех сторон, поле полное. Ну, здесь, правда, конечно, есть спортсмены других видов спорта, но за борьбой наблюдают все. Девушки, легкоатлеты, кто сдает. Все, абсолютно все с нами приходят, разговаривают, иногда и мешают, да? Все хотят здороваться с тобой, Семен Сергеевич. Некоторые долго потеряли, наверное, вот потому и здороваются. Не упустить шанс. Ну, Сафрон Сафронов сейчас очень скромно, спокойно ведет встречу. Да, организм человека воистине, да, недавно буквально в активной борьбе, ну, когда он занимался профессионально, был в штате центра подготовки, Сафрон боролся 74 килограмма. Да. И такой, а сейчас уже крупный, красивый. Красиво борется весом. Весь он лидер, да. Здесь он конкуренцию любому может сделать. На 8-й забег приглашается команда Верхоянского. А Борисов Рожина. оригинально борется. Пируэтами балетными. О, охват. Отхват. Чуть-чуть. Чуть-чуть не получилось. Ну, против силы, против опыта пока у Николая Борисова шансов нет. Вот через голову прыгни. Но не унывает, борется. Правильно. 9-0. 9-й забег. Представители студентов очень упорно он. Изматывается. Да. Ну что поделаешь, вот чуть-чуть классом тебя человек чуть выше, естественно, вот. Да. Мастерство видно. Да. В полуфинале очевидно будет. Но это все ждали, все знали. Сафрон Сафронов — это железные выигрышные баллы для Мегана Кангаласского района. Он ни в коем случае такие победы не отдаст. Но дальше увидим в полуфинале. Здесь Алексей Захаров и Платон Савинов могут его план разрушить. Вот только что их напомнили, и сейчас как раз их Да, это обоих, принципиальная да. борьба. Да. Да. Здесь Платону Савинову, великому нашу хапсагаисту, обладателю всех титулов в Хапсагае, победителю первых детских игр, Дети Азии 96-го года. Я помню, он боролся тогда в 60 килограмм. Очень тогда был шустреньким. Сейчас годами 20 лет, уже 22 прошло, да? Больше 26 лет. И вот это на человеке отражается это вот в таком габаритах. И до сих пор Платон Савинов является уникальным борцом по борьбе в Хапсагае, но вольную борьбу не забывает, всегда участвует, всегда берет свои медали. Но он с тройки не спадает, по-моему. Да. Стабильно попадает в тройку сильнейших. Ну и это очень хорошо, потому что этому надо равняться, надо. Да, долголетие. Да, долголетие это называется. Ну и что поделаешь, вот таких
Ростом, конечно, чуточку для веса, чуточку, наверное, маленький, но корпус, сила, видать, есть. Но Алексей Захаров это очень серьезно. Алексей себя показал. Показавший результат Борис в нашей республике. Он тоже неоднократный чемпион, призер. Ну, сильный Борис, да, тоже бросковый. Я просто... помните, Тарский вчера от него требовали же тушь. И он классно пятибальным броском финальную точку показал. Броском пятибальным точку поставил. Олега, по-моему, Чернова, да? Да. Было такое. Но сейчас времена тоже идут. Да, у него появился вид, так скажем, снаружи. Да. Ну и он, как говорится, сейчас посмотрим, что там у них в запасе осталось-то.